прогнил мой двор. Прогнил ваш двор. Он говорит, двору позор. Двору позор. Он говорит, порог царит. Порог царит. Для честных путь наверх закрыт. Наверх закрыт. У власти тех, в ком нет ума. Нет ума. Достойных и непорочных тьма. Порочных тьма. Я знаю все, что скажет он, и вижу, целит он в меня. Он нарушает я закон, образ таковы ее родня. Но своей волей дурным я подаю привет другим, я предала Петру завет. Мое решение запрет. Но пьесу Фанвизин повсюду читает. В обеих столицах его почитают. И даже российской императрице не все покорятся, не все покорится. Запретную пьесу студенты поставят. И автора пьесы стократно прославят. Поехали! Хорошо, послушаем, что он еще наврет. Я надеюсь все же, что он виден патриот. Читай, Поправкин, да не так, как Пономарь, а с чувством, с толком, с расстановкой, а потом реши. С удовольствием, государыня. Мы снова переносимся в усадьбу Простаковых. Вечереет.